Всем привет! Это у нас вторая часть видео про рынок труда в Германии. И в первом видео я рассказывала больше про такой, знаете, общий климат рынка сейчас, что происходит, насколько тяжело или легко это найти какие-то позиции, да, рабочие позиции на немецком рынке. А в этом видео, как я обещала, я бы хотела поговорить про другие еще варианты, которые здесь существуют, если вы не хотите, например, работать на полную ставку или не только на полную ставку. Я опять же говорю не про какие-то теоретические вещи, а говорю про вещи, которые случаются непосредственно в нашей семье, которые встречаются в кругу наших друзей, знакомых, и про это бы сегодня хотела поговорить. Конечно же, самый, наверное, такой стабильный, да, понятный способ — это найти полноценную full-time работу в Германии. Здесь тоже есть разные варианты того, как работодатель вас может нанять на эту работу. В Германии есть такая система befristet и unbefristet Arbeitsvertrag. Что это значит? Что после вот этого пробного периода, да, который в Германии 6 месяцев, у работодателя у него есть функция либо оставить вас на работе, либо вам дать контракт без какой-то даты окончания, либо дать вам контракт, который только будет на 2 года. А почему это делают компании? Это тоже все зависит от бюджетов, от того, сколько вообще у них есть по определенному плану, да, рабочих мест, или же, например, у них есть определенная только контрактная работа, которую они хотят выполнить за определенный там срок 2 года, как правило. Здесь такая история, что если вас, допустим, после 6 месяцев в Германии вас оставляют на работу на unbefristet Vertrag, то есть на контракт рабочий без окончания какой-то даты, да, без даты окончания, то это значит, в принципе, у вас жизнь удалась. Вы можете на этой работе работать там 50-40 лет до тех пор, пока компания вообще существует. Вас, в принципе, никто не может уволить. В Германии это очень сложно сделать. Если же вы только там не нарушили какие-то очень серьезные законы, да, и то даже в этом случае у вас будет 3 месяца с момента, как вас уведомляет работодатель, и до момента, как непосредственно вас уже увольняют с работы. Другая история — это как раз про befristet Arbeitsvertrag, то есть рабочий контракт, когда у вас есть определенная дата окончания, и, как правило, это 2 года, потому что в Германии вот эти 2 года — это период, после которого компания должна уже принять решение, либо они оставляют вас на бессрочный контракт, либо они не продлевают с вами контракт. Для компании это довольно-таки удобно, потому что тогда они не должны брать еще одного сотрудника на бессрочную работу, да, то есть они просто нанимают сотрудника на 2 года, и потом они просто от вас так избавляются. Поэтому эти контракты, они довольно-таки, я бы сказала, хитрые, они как правило, не в пользу наемного сотрудника, и, как правило, они не продлеваются, потому что со стороны компании продлить такие контракты уже на какую-то бессрочную основу, это, как правило, дороже, это занимает дольше какого-то рабочего времени со стороны вообще HR-офиса, то есть компании не особенно охотно занимаются продлением таких контрактов, поэтому, как правило, если вы рассматриваете такую работу именно там на какой-то 1 год, на 2 года, то я вам всегда советую в голове держать план, скажем так, выхода из этой ситуации, и уже за, там, не знаю, 3-4, может быть, даже полгода окончания такого контракта начинайте искать другую работу или начинайте искать выходы вот именно, скажем так, в другие форматы работы. Какие же такие другие форматы работы могут быть в Германии? Опять же, здесь говорю из своего личного опыта. И, допустим, даже на примере своих коллег в нашей команде, да, у нас есть такое распределение, что у нас не все далеко работают на полной ставке, то есть какие-то сотрудники работают у нас на 80%, какие-то сотрудники занимаются еще дополнительной деятельностью. Здесь тоже нужно все узнавать, как это еще тоже согласуется с вашим типом визы в Германии, но, например, если у вас есть там ПМЖ в Германии, то, в принципе, даже в дополнение к своей полноценной full-time, да, employment, вы можете еще заниматься там каким-то консалтингом, и вам вообще никто ничто про это не скажет. Если же у вас, например, в Германии там Blue Card, которая непосредственно зависит от вашего работодателя, да, или если у вас там
рабочая виза, то в этих случаях вы должны, как правило, тоже уведомить вашего работодателя, получить от него, скажем так, соглашение на то, что он вам позволяет еще в дополнение к своей full-time работе заниматься тоже какими-то дополнительными ресурсами дохода, да. Если там это какая-то консалтинг работа или если вы какой-то сделать хотите маленький бизнес на стороне, то, как правило, вам нужно уведомить вашего менеджера, вашу компанию, чтобы у вас не было потом никаких непониманий, если, например, они там как-то узнают, а вы им не сказали, да, чтобы вам в дальнейшем не потерять вашу работу. Еще одна история, когда вы непосредственно делаете 80% на работе, когда вы официально берете определенную там справку, да, на работе, что вы будете только на 80%, вам, соответственно, тоже будут урезать как бы вашу зарплату, вот. Но это тоже зависит от того, какого формата другой бизнес у вас. То есть если у вас, я вот сейчас не помню 100% числа, но в Германии есть определенный там threshold, да, до которого, если вы делаете revenue в год, то это даже там вы не должны условно платить налоги на такой бизнес, соответственно, вы можете заниматься им вообще в любое время, вот. Но если у вас есть определенная там, не знаю, ГМБХ, например, УГ, если вы делаете уже какой-то там revenue, да, больше вот этого числа, то тогда вы, соответственно, платите налоги, и вот в этом случае вам нужно уже будет как-то делить свою вообще full-time работу вот на эти 80%, что вы делаете там, и 20%, которые вы непосредственно будете уделять своему вот второстепенному бизнесу. Как правило, люди, когда они занимаются таким второстепенным бизнесом, они начинают это с позиции того, что через какое-то время полностью уже перейти вот на этот второй бизнес и кинуть свою полноценную работу. Это тоже вариант, но в таких вариантах вы должны действительно быть уверенными, что этот второй бизнес, он долгосрочен, он живой, он может покрыть все ваши расходы, он покрывает все ваши страховки и является для вас таким как бы полноценным работодателем. Потому что в Германии особенно, мне кажется, это очень важно для женщин. Есть такое понятие, как Mutterschutz, да, то есть это условно декрет, в который вы уходите. И когда вы уходите в декрет как самозанятый, это совершенно другая история. Если вы уходите в декрет, когда у вас есть полноценная работа в Германии, это история, когда у вас будет сохраняться 80%, по-моему, вашей зарплаты, оно будет вам выплачиваться, то есть это будет оплачиваемый декретный отпуск. И здесь, конечно, понимание того, что у вас, как бы, знаете, будет такая подушка безопасности, то есть вы понимаете, что когда вы выходите из декретного офиса, вам не нужно будет потом делать мозги, искать опять работу, каких-то там искать себе клиентов и так далее, да, вы выйдете в свою работу, которая вот она у вас есть, она там вас просто ждет. Поэтому, мне кажется, особенно для женщин это очень важно понимать, вот именно в плане, если вы там хотите уйти с работы, если вы хотите заняться каким-то своим бизнесом, да, именно вот эту вот сторону вопроса, если вы планируете детей в будущем в какое-то, да, там неопределенное время или уже определенное время, то вот эту сторону вопроса, мне кажется, тоже очень-очень-очень важно понимать. Еще один вариант, да, когда вы полностью 100% вообще работаете на себя, это тоже абсолютно возможная история. И у нас в семье мой жених, он работает именно в таком формате, он работает на себя. И опять же тип, да, который я рассказывала в предыдущем видео, коннектиться на Твиттере, это как раз-таки работа, которую он нашел через Твиттер, через связи именно там. Он нашел эту работу на американском рынке, и, соответственно, он сейчас просто работает из дома, у него есть клиенты в Америке, которым он делает всю вообще техническую работу, связанную с его индустрией, с его knowledge. И в таком случае он является для себя и работодателем, он является для себя и человеком, который платит все вообще страховые взносы, он делает полностью весь вообще свой аккаунтинг, он ведет все свои документы, он также, я ему помогаю, да, допустим, там в плане найти каких-то tax-адвайзеров и так далее и тому подобное. Это такая история, которую вы тоже должны понимать. Это намного больше затрат в плане вашего именно времени, тоже вести всю вот эту административную работу. Но, конечно, в плане дохода это совершенно другой уровень, потому что в Германии, особенно если там мы тоже говорим про deep tech, или если мы говорим про
искусственный интеллект. Заработные платы, конечно, не такие, как в Америке, потому что Америка — это рынок просто to go, если мы говорим именно про эту индустрию, да, поэтому, скажем так, это был осознанный выбор, что переходить вот именно на этот формат, не искать работу в Германии, а просто искать клиентов где-то на американском рынке. То есть здесь вы тоже, если вы принимаете для себя решение, что вы хотите уйти в самозанятость, вы хотите сами искать себе клиентов, быть самим для себя боссом, то вы должны понимать вообще, как вы будете искать клиентов, на какой рынок вы выходите с точки экономики и ваших финансов, да, будет ли это для вас более прибыльно, если же вы найдете, например, обычную полноценную full-time работу в Германии. Но это все возможно. Единственное, здесь нужно тоже понимать визовые вопросы, потому что в Германии люди не очень любят фрилансеров. Про людей я имею в виду все вот эти Ausländerbehörde, все authorities, финансамты и так далее. Они просто будут искать все возможные способы написать вам, снять с вас какие-то деньги, налоги. Мне кажется, с момента, как мой партнер решил заниматься именно непосредственно, да, вот этим самозанятым стать, нам столько уже писем пришло от финансамта, что чуть ли не каждый день мы, знаете, идем домой и думаем, ага, сегодня напишут или не напишут. Вот, но это действительно того стоит. Опять же говорю, все зависит от индустрии, в которую вы входите, в которой вы работаете. Единственное, про что я говорила? Нужно тоже немножко как бы готовиться к тому, что это, как я вот сказала, да, вот это будет много-много всякой административной работы, которую вам тоже нужно будет самим для себя все решать, вот. Но есть еще другой вариант, опять же, да, про вот этот комфортный сценарий выхода. Если же вы, например, пара, и если у вас один человек в семье занимается фулл-таймом, другой человек занимается именно работой на себя, как фрилансом, то здесь вы можете как-то распределить свои обязанности, если это, конечно, если это интересно обеим сторонам, что человек, который работает на фулл-тайме, он работает еще также дополнительно, вот, допустим, занимается всей вот этой административной частью вопроса, там, tax-адвайзеры, да, все Ausländerbehörde и так далее и тому подобное. И, как бы, ну, для нас это работает, не знаю, поэтому это мог бы тоже быть для вас формат, что вы начинаете, как бы, работать, условно, вместе. И что я говорила про Ausländerbehörde, они не очень любят фрилансов, то есть они будут очень часто и очень скрупулезно вас экзаменировать в том плане, что как только вам нужно будет идти и продлять ваши документы, они будут отправлять запросы в различные ведомства, в ИХК, это, знаете, как называется, торговая палата, они будут смотреть ваш LinkedIn профиль, и для них вы действительно должны доказать, что вы обладаете тем скиллсетом, теми параметрами, которые сейчас в данной экономической ситуации нужны экономике и рынку Германии. И если вы вообще как бы все вот эти вот, да, боксы, check the box для них сделаете, то только тогда они вам продлят визу, они вам дадут визу. То есть у вас будет еще такой постоянный стресс того, что, окей, мне нужно продлять визу, достаточно ли я хорош для немецкого государства, для немецкой экономики, чтобы они меня здесь оставили. То есть они действительно это делают прямо очень скрупулезно, и мы с этим сталкиваемся, потому что, опять же, я говорю на немецком, мой партнер не говорит на немецком, соответственно, все Ausländerbehörde, все вот эти вопросы, связанные с этой бумажной работой, бюрократией, это как бы, в принципе, на мне. И когда я с ними разговариваю, я понимаю, что вот получить там, не знаю, какой-то Blue Card или ВНЖ в Германии, это не сравнится вообще ни с чем, когда вы хотите получить фриланс, визу в Германии. Это совершенно какая-то другая история, поэтому к этому ко всему нужно быть готовым. Но, опять же, если вы понимаете, что в этой индустрии, как фрилансер, вы можете сделать намного больше денег и в сравнении с full-time работой, то я вам это советую рассмотреть, взять такой риск и, честно сказать, опять же, по опыту каких-то моих друзей, знакомых,
когда вы возвращаетесь из такого фриланса, допустим, да, если у вас произошла история, что поработав во фрилансе, набив там руку, набив какой-то свой скиллсет, вы хотите обратно вернуться на рынок и, допустим, занять какую-то там позицию, да, не знаю, какую-то senior позицию или там VP позицию в какой-либо не было организации, то, как правило, с таким экспириенсом, когда вы приносите свой нетворк в компанию, это очень круто ценится в плане вашего CV. Здесь, конечно, уже личный вопрос именно к вам, как к человеку, потому что, как правило, тоже люди, которые, поработав на себя во фрилансе или сделав свою собственную компанию, они не хотят возвращаться в корпоративный мир, потому что это опять будет какой-то другой дядька, который будет над вами, которому нужно будет там делать отчетность, да, или так далее, это другой вопрос, но именно с позиции CV и с позиции того, как вы будете цениться как сотрудник, если вы переходите после такого самостоятельного опыта в большую компанию, это будет вам просто огромный плюс. Такие люди тоже потом становятся очень часто людьми, которые выступают в качестве консультантов для больших компаний, для корпоративных компаний, или становятся там частью advisory board. Поэтому, в принципе, вот это Selbstständig, да, или Freiberufler в Германии, это такая очень крутая история, которая, конечно, потрепает вам нервы, все нервы из вас просто вот вытрепет, все соки из вас выжмет, но, на мой взгляд, это того стоит, и особенно, как я уже повторила, как я сказала, просто повторю, если вы, допустим, пара, которая состоит из человека, который работает full-time, из человека, который вот работает на таком фрилансе или делает свой бизнес, то тогда это тоже очень хорошо работает, и вам нужно просто договориться, как вы будете здесь распределять особенности. И вот этот full-time человек, он должен будет сказать на работе о том, что вот я хочу заниматься еще доп. Деятельностью, просто как бы, да, проинформировать своего работодателя. И тогда у вас просто все будет чики-пуки, и это, на мой взгляд, очень выигрышный вариант. Конечно, если вы делаете все один, здесь будет немножко другая история, будет труднее, тяжелее, но, опять же, пробив вот это вот, да, начальный уровень, потом вы сможете нанять какого-то ассистента, который также будет для вас выполнять функцию вот этого партнера, который будет просто брать с вас всю административную работу и делать за вас. Вот такое видео получилось. Надеюсь, здесь тоже смогла вам, скажем так, пролить свет на какие-то пути того, как можно быть устроенным на трудовом рынке в Германии, в каких форматах. Так что если у вас есть какие-то тоже свои knowledge, типы или другие пути работоустройства в Германии, все пишите в комментарии, мне это тоже безумно интересно, потому что для нас, особенно для людей, которые приезжают в Германию, работа — это один вообще из способов, как мы можем здесь закрепляться в Германии. То есть, если у тебя нет работы, по сути, тебя просто выкинут. Поэтому это, мне кажется, очень важная информация, которой мы можем с вами поделиться. Пишите в комментариях, и увидимся с вами в следующем видео. Пока!